Два дома на одном земельном участке. Идеальное расположение для двух семей. У нас здесь есть плодовые деревья. Это первый дом. Навес. Весь двор в плитке. Гараж. И второй жилой дом. Также есть веранда, теплица для времяпрепровождения летом, весной. Вот здесь тоже плодовые деревья, виноград, смородина также. Очень удобно. Можно готовить шашлыки, проводить время с семьей. Вольер для собаки. Есть вольер для птицы еще также. Два дома с ремонтом, полностью готовы к проживанию.